Раз, снова здрасте. Разобрал этот регулятор настройки. 100-килоомный резистор переменный. Но вот загадка для меня, для чего они поставили нелинейный сюда. С нелинейной характеристикой. И еще и SP330V, который тут вообще никак не уперся с двумя контактами тон компенсации, которые дефицитные и которые здесь нахрен не используются. Сейчас еще покажу про эти контакты, фишку. Так-то весь целый этот резистивный слой-то, проблем с ним нету. Единственное, что вот из-за качества изготовления вот этого вот дерьма, вот эти контакты под тон компенсацию, на них хреново нанесен резистивный слой, видно, не? Вот идет резистив, и вот этот контактик, вот желтенький латунный, на нем нету части покрытия. И здесь тоже нету. И вот в этом месте как раз посередине он хрустит, скрипит. Ну, потому что начинаются глюки. Вот, тут есть, то есть контакт, то нету. Так он как бы резистор-то весь не изношенный, нифига. Он вот живой, но вот здесь вот тоже как бы здесь, наверное, тоже на начале дорожки тоже должен быть слойчик. Вот с этой стороны он есть, а с этой непонятно. Ну, это ладно. Но вот больше всего вот эта вот фигня беспокоит. Короче, что сейчас сделал? Ой, чтобы от центра подковы вот этот бегунок чуть подальше бегал, чтобы вот не цеплял вот это вот дерьмо, не контакт. Взял просто его немножечко и покажу, не покажу. Ну, короче, отогнул от центра вот эту вот ламельку, на которой он сидит. Вот так вот. В этом направлении вверх. Думаю, там буквально каких-то долей миллиметра хватит, чтобы он не шуршал. Вот. Ну вот я бы сюда обычный линейный поставил 100 килоом. И все, и не парился. Он, кстати, меряется нифига не 100, 83 килоома. Ну, понятно, тут 20%. Тогда буква В это 25, по-моему, процентов погрешность идет. Заводская. Но почему-то всегда в минус, не в плюс она бывает. Ладно, черт с ним. Сейчас соберу, посмотрю, как он будет, шуршать не будет. Если что, будем шукать тогда 100-килоомный резистор. Все, конец фильма.